мы в Харькове на Северной Салтовке, на Пельничной Салтовке. Ну, все называют ее Северная Салтовка. И до нас приехала подруга с кем мы ей показываем сегодня. Наш славные Харьков, вчера они Вот скажите, будь вот скажите, пожалуйста, русские, мы можем вам вот это простить? Я буду говорить сейчас на русском языке. Чтобы, а то вы говорите, что вы не понимаете. Мы можем вот это просить, у меня мурашки по телу. Люди жили, покупали эти квартиры. Тут очень мало государственных квартир. Они получали, но во многом тут кооперативные квартиры. Люди жили, копейка в копейку, обыкновенные простые люди. Не бизнесмены, которые на зарплату жили, брали кредиты. Тут погибли дети, мамы, папы, сыновья. И мы вот это вам простим. И вы будете нам рассказывать, как Господи, говорил мой племянник, моему сыну, вы без России никуда. Да это вы, наверное, без нас никуда. Как мы вот это вам простим? Скажите, пожалуйста. Вот эти слезы, вот тут слезы и души погибших людей. И вы хотите, чтобы мы простили? Вот что это? Вот это дома, где жили люди, где родились, женились, крестились. Где мы жили? Это для русских больше, чем для наших украинцев. Они и так это все видят. Мы тут мы были счастливы на, на этой северной Салхаки. Да, мы восстанавливаем, но там он стройка во время войны. А вы, они пришли нас освобождать. Да вы себя освободите, а не нас. Нас не надо освобождать, и мы этого не простим. И эта ДНК будет передаваться не только нашим внукам, нашим правнукам, Праправнукам как вот передается по ДНК фашизм. А вы хуже, чем фашисты, наверное. Вот посмотрите, что вы наделали. И зачем? Вы в своей стране можете навести порядок. Вы, св... у вас нету газа, туалеты, блин, где-то за три километра. А у нас на дачах газ, газ, вода, да, туалеты, все в, дом, в домах, в обыкновенных простых. Что вы наделали? Незламный Харьков? Это все отстраивает. Я не могу, у меня, у меня слезы на глазах. Мы не простим вам, не простим. И будем передавать это из поколения в поколение. А ваши дети, внуки и ваше поколение будут за это все отвечать. Вы гробите жизнь своим детям, внукам, правнукам и правнукам, Потому что вы не до седьмого колена прокляты. Вы, наверное, прокляты до тысячного колена.